Всем привет! Audi Q5, скрип панорама. Я думаю, это проблема у всех Audi. Так, я нашел скрип у себя. Так, как вам объяснить? Я нашел, где скрипит. И вот тут-то, вот на люке, это вот люк, и вон там замок, и он аж блестел. Не знаю, будет видно, не видно. Вон там вот как бы ролик, вот я там наклеил шумку, вот антискрип такой наклеил там, и все, у меня пропал скрип. Она скрипела очень сильно. Вот у меня только в этом углу скрипело. У Q7 вот тут заклепки стоят, они болтаются, начинают скрипеть очень сильно. Вот я от своего скрипа уже избежал. Но надо убедиться в том, что вот когда у вас скрипит, да, вы открываете люк и закрываете обратно. Если скрип пропал на, скажем, на минуту или на большее время, потом появляется, и нужно прислушаться. У меня вот именно здесь. Вот там и блестело, я вот наклеил вот такой антискрип, получается губку. И люк, когда закрывается, вот этим замком нажимает сюда, и не скрипит металл по металлу. Всем удачи, кому помогал.